за основу проект трудового кодекса, что он дает украинцам и с чем мы можем согласиться, с чем нельзя согласиться, что мы можем исправить до второго чтения или отправить в корзину такой проект трудового кодекса. Ну давайте первые посмотрим. 68 статья предусматривает право работодателя передавать наемного работника от одного работодателя к другому работодателю. Это, правда, ограничено шестью месяцами. Но в том случае, если на это место не принят другой работник, то этот раб остается на всю жизнь там, в том месте, куда его отправили. И это не ограничено территориально. Вот представьте, если черниговцы, работодатель, начнет отдавать Луганскую область. Или еще куда-нибудь. Ну, выгодно там вот сейчас в Луганске идет строительство каких-то объектов. Создать фиктивную фирму или найти там знакомый и сказать, я тебе там посылаю людей. И меня не будет волновать, что он бросает человек семью, или эта мать должна бросить семью и поехать туда работать. И то, что он не обеспечит жилье, это один вопрос. Второй вопрос по женщинам. Ну, если посмотреть статистику, у нас очень много матери-одиночек. И война выбивает мужчин, и мужчины на заработках, и по разным причинам без помощи женщины сами воспитывают малолетних детей. Так вот, 108 статья, например, она предусматривает защиту прав беременных женщин от увольнения. Но во второй части этой статьи написано, кроме, кроме пунктов, отмеченных в статьях 92, 94, 96, а там... В этих статьях говорится о том, что одинокие матери, которые воспитывают неполнолетних детей, увольняются на общих началах, как и беременные женщины, так и одинокие матери, которые имеют о своем содержании детей инвалидов, несовершеннолетних детей инвалидов. Вот можете представить, какая мать может бросить детей, то ли ребенок, то ли два, то ли трое, уйти в ночь на работу. Так само этих женщин можно оставить в ночную смену в праздничные дни и, и удлинять им рабочий день. Мы можем с этим согласиться? Нет. Теперь следующее. Предусмотрены статьи о индивидуальных договорах. Что собой предусматривают такие индивидуальные договора? Вот вы сегодня имеете коллективную защиту под защитой профсоюза, коллективный договор. А теперь коллективный договор и не нужен будет. 12 статья предусматривает право работодателя издавать внутренние нормативные акты и коллективный договор уже не будет. Он будет регулировать все, все эти вопросы, как ему захочется. А следом идут еще два законопроекта. Один о регистрации работодательских организаций, политических партий, общественных организаций и профсоюзов. Для профсоюза там особое положение. 30 дней. При регистрации на всех уровнях, то есть всех организаций. И поверьте, что многие не пройдут при регистрации. Вот пример Казахстана. Там такой же закон не платили нефтяникам зарплату 7 месяцев, они забастовали. Забастовали, им зарплату не платили. Вышли на акции, кто-то спровоцировал беспорядки. Направили войска, расстреляли 28 человек, многих ранили, а те, кого не добили, посадили в тюрьму, и в том числе и женщин. После этого дается указание, меняет председателя Федерации и профсоюза и возглавит профсоюза и глава администрации президента Назарбаева так? и в прошлом этот же человек был вице-премьер-министром правительства Казахстана. И набрали туда заместителей к этому председателю из администрации президента, из правительства людей. Они будут защищать людей на наемные труда? Нет. Они представляют органы власти, профсоюзы используются как ширма. Тут важно не допустить перекоса. Не перекоса между лицами наемного труда, которые представлены профсоюзами, между работодательскими организациями и органами власти. Но получилось так, что органы власти и работодатели пока объединились, они вот написали этот законопроект, его успешно протянули. Что мы делали? Я, например, встретился с председателем, руководителем фракции оппозиционного блока Юрием Бойко, Я ему доказал, что такое принимать нельзя, потому что можно долго было потом пунктам идти, а я хочу по сути рассказать, что это приведет к обострению напряженности, незащищенности людей, низким зарплатам. То, что страну люди будут бросать, уважения к такой стране не будет, и нашим гражданам. И я убедил Бойко в том, что их представитель, который и разработал этот проект Трудового кодекса, Михаил Попив, чтобы снял свою подпись. Он снял. Но проблема еще в том, что Попив успел втянуть... В состав соавторов Гройсмана, спикера парламента, который не читал этот законопроект, первый список, и он считается автором. Вторая Денисова, в прошлом дважды министр труда, как и Попиев. И э, дальше Кубил Степан Кубил он был председателем Национального банка Украины. Помните, рефинансирование банка и все прочее. История не, не очень так хорошая у человека. И вот они протягивают такой трудовой кодекс. Следом за ним идет, как я уже сказал, проект закона о регистрации. Он уже принят в первом чтении в июне этого года. А еще следующим идет проект закона о коллективных договорах и соглашениях. Ну вы понимаете, если не совсем успешно работает парламент, то многие вопросы можно врегулировать на местном уровне через коллективные договора, местные соглашения, там, регионального уровня, городского уровня. Но в данном случае предусмотрено что не обязательно заключать коллективный договор, что работодатель в одностороннем порядке на свое усмотрение может остановить действие коллективного договора на неопределенное время. Не предусмотрена ответственность за незаключение коллективного договора. Там предусмотрено, что теперь не должно быть генеральных соглашений на национальном уровне, где определяются основные параметры. И, и, и тарифы там должны согласовываться, и минимальная зарплата как база для зарплаты платы не предусмотрено регионального соглашения. Поэтому на уровне города соглашения не будет, на уровне области соглашения не будет. Идет нарушение закона о социальном диалоге в Украине. То есть основной принцип, где можно садиться за стол переговоров, лица наемного труда, имеется в виду профсоюзы, работодательские организации, органы власти, руководители местных органов самоуправления, этот принцип просто теряется. Если теряется такой принцип и законодательство позволяет его ну, просто равновесие нарушать, Тогда, в конце концов, люди чувствуют себя незащищенными, начинают говорить улица и работать улице. Ну, то есть, третий Майдан, возможно, а нужен он или нет. Если в цивилизованном мире, в Европе вопросы решаются совершенно иначе. Ну, данный законопроект нарушает конвенции международной организации труда. Но если можно людей обращать в рабство, зачем им платить зарплату? плату? Можно платить меньше. И я думаю, что для, местного, для местных органов самоуправления, если работодатели, транснациональные компании считают, что тут дешевая рабочая сила, можно платить, не платить, Откуда будут налоги? Откуда будут отчисления пенсионный фонд, фонды социального страхования? И местные органы налог на зарплату плату. Абсолютно понятно, да? Теряется покупательская способность. Если теряется покупательская способность, в городе нет денег. Поэтому мы и приглашали мэра для того, чтобы обсудить здесь, вот, вот на этой пресс-конференции, все эти вопросы. И как может дальше жить город или выживать как может город, если мы будем соглашаться о том, что люди рабы, если мы будем принимать то, что зарплаты платы можно не платить, если мы можем позволять, что завтра одинокие матери будут уволены, если беременные будут увольнять, куда они пойдут? Они придут местному местный орган самоуправления к мэру, А кому они еще могут прийти? Депутату? Ну, не знаю, можно на канарах можно там депутатов вылавливать или в парламенте там же не пройдешь если в дни заседания парламента все прикрыто вот. поэтому если еще эти депутаты пришли...